что делаешь? Как что? Соблюдай традиции. Говорят, что если кинуть монетку в море, то обязательно вернешься в Сочи. Давай я расскажу тебе действительно рабочий вариант, с помощью которого ты не только вернешься в Сочи, но и заработаешь. Чтобы вернуться в Сочи, монетку нужно закидывать не в море, а в недвижимость.